Всем привет! С вами снова я, Арина. И это мое третье видео. К сожалению, я не снимала видео уже давно. Неделю назад вот я снимала только второе видео. Потому что я не могла снять, никак у меня были дела. Итак, но сейчас, как вы видите, я снимаю свое третье видео. Итак, начнем. В этом видео я хочу рассказать о моей новой монстряшке. Это Клодин Вульф. Она из коллекции базовая. У меня базовая. Вот. Мне ее подарили на день рождения. День рождения у меня было совсем недавно, вот 12 июля. То есть вчера. Вот. В этом видео я хочу снять, как я говорила уже, про нее видеообзор и про ее комнату. А в следующем видео я расскажу о остальном домике Monster High. Итак, она живет в домике с Гулей, Лагуной и Фрэнки. Она живет на 3-м этаже. У нее самая большая комната. Так вот она выглядит. Итак. Но сначала я расскажу о Клодине. Вот Клодиша. Она очень красивая, мне кажется. У нее очень красивые гладкие волосы. И обратите внимание, у нее на каждом ухе по 2 сережки. Дальше. На шее у нее вот такой вот, я думаю, что это ошейник вот такой вот с кристалликами. И вот такое вот колье. Потом на нее идет такой топик с принтом зебры. Правда, он не белый, а светло-розовый в черный принт зебры. С таким воротничком, немножко ярче, чем этот розовый цвет. И сзади у него, у этого топика, такая вот завязочка черная. Потом у нее идет вот такая вот кофточка с меховым воротничком. Мне эта кофточка очень нравится, очень-преочень, потому что она очень красивая. У нее такой вот мех красивый, и вообще сама кофта тоже. Она черная, вот тут вот на концах рукава фиолетовая. И вот тут вот тоже фиолетовая из кофточки. И вместо замочка тут наклеена такая тоненькая золотистая ленточка. И тут, как я уже говорила, такой мех на воротничке. Потом у нее идет такая вот юбочка темно-фиолетовая. И тут у нее 2 слоя. Нижний слой это такая вот черная сеточка. И еще у нее есть вот такой вот пояс. Он черный с золотистыми кристалликами. Так. Обута она вот такие вот сапожки. Вот тут вот они на замочке. Правда, замочек не настоящий. Они черные, на платформе. Такой вот платформе высокой. Вот тут вот открыто. Вот тут
они черные и идут фиолетовые заклепки, так сказать, с золотыми пряжками. Еще у нее на ноги одеты такие вот гольфики в светло-розовую сеточку. Такая вот кладишь. Теперь перейдем к ее комнате. В ее комнате я уже, когда буду снимать про ее комнату, тогда уже я вам расскажу про ее кошечку и сумочку. Итак, справа в комнате стоит вот такой вот стол. И вверху сам стол, он фиолетового цвета. Тут лежит такой журнал, как шить игрушки. Вот тут стоит такая настольная лампа и баночки от крема и от духов. И вот такой вот стульчик стоит возле этого столика. Он сам белый такой. Тут вот такой узорчик. А сидушка розовая. Еще такой же маленький столик стоит тут. Возле него стоит такое кресло. Мягкое, со спинкой. Оно белое с розовыми розами. На столике стоят песочные часы, учебник по химии, потом ноутбук, где написано «Одноклассники Франкенштейн». Такие кнопочки. Вот он закрывается, тут написано Monster High. Вот тут еще лежит фотоаппарат и планшет. Тут такая вешалочка, так сказать, за этим столиком. Тут стоит швейная машинка, герб Monster High, вешалка лежит, собачка стоит. Вот, а вот тут можно что-то вешать. Также тут стоит подставка от Claudine. Она красного цвета. Вот кровать. Возле кровати стоит такая тумбочка, так сказать. Она сама нежно-розового цвета. Верх тумбочки фиолетового цвета. И на нем лежит вот такая вот сумочка от Claudine. Она черная. Тут вот золотые колечки. Тут замочки. Тут всякие там пряжки. Вот. А вот тут вот полочка. Тут лежат всякие журналы, картинки из разных стран. Вот тут вот сама кровать Claudine. Она сделана из коробки под обувью. Она такая серая. Она застелена фиолетовой, ну как сказать, фиолетовым фетром. Тут такая вот, так сказать, подушечка плоская розовая. И вот такая вот подушечка розовая, она на ней лежит. А вот эта вот подушечка уже на ней Claudine спит. На кроватке стоит ее кошечка. Полумесяц. Она фиолетовая с желто-зелеными глазами, не знаю даже. Они желтые, а внутри зеленые. Рядом с кроватью стоит магнитофон такой вот от Bratz. Тут вот всякие молнии, кристаллики, звездочки, сердечки, рисунки. Вот тут кнопочки, тут сами колонки. На магнитофоне стоит планшет. Рядом с магнитофоном и кроваткой лежит такой коврик
Он такого светло-бирюзового цвета с такими как бы закорючками, не знаю даже как это назвать. Сделан ручкой. На нем стоит вот такое вот украшение, как будто свечка. Вот. Пол в комнате у Клодин, он зеленого цвета, светло-зеленого цвета. А стенка, вот после кровати идет такая стенка. Она фиолетовая, темно-фиолетовая, с черной паутинкой и с черными полосками. Вот, вверху замочек. Это от коробки Клодин. Вот, сейчас я покажу вам. Правда, тут вырезы, но ничего страшного. И так сойдет. Вот. Это было все в видео. Весь видеообзор про комнату, где живет Клодин. Это все. Всем пока. Кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Пока!